Я сама из Донецка. Правда? Да. Из какого, из какого а, города? Или, или а, меня... Донецкая область mm -hmm. и а, непосредственно Донецк, сердце а, нашей области, Виолетта, из Авдеевки, это совсем рядом. Авдеевка. Да, мы, мы как и изоляция все вместе были вынуждены просто оттуда Понял, уехать. Понятно, да. и, к сожалению, сейчас мы даже не можем туда попасть. Mm -hmm. Mm -hmm. А, и как раз... Лично я для себя расцениваю это как акт терроризма. Ну, это, конечно, да, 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 да. И вот такой вопрос, так чтобы нашим зрителям было понятно: вы свое исследование в первую очередь адресовали, посвятили бы кому, кто, на ваш взгляд, Первый должен был прочитать это. Это иностранный э, читатель или все же мы, жители Донбасса? Знаете, Но... я, конечно, написал эту книгу э, для анг англо англоязычных читателей, да, потому что я написал это на английском языке. И потом, потом мне сказали, что кто-то фонд Витрозин хочет привести это на украинский язык. Меня и меня очень обрадовало это. И да, они привели это на украинский язык. Это было в 2002 году. Год. И я здесь выспал несколько раз в телевизоре, в радио и так далее. И потом не знаю, что случилось, кто читали эту книгу. Просто не знаю. Но когда я бывал здесь, в Москве, мне сказали люди из Донбасса, из Киева, что они искали мою книгу и читали, мне сказали, им очень понравилось, потому что я очень, очень рад. Теперь. Знаете, 18 лет тому назад, 17 лет тому назад, когда я написал эту книгу, никто не был заинтересован в Донбассе. Мало кто заинтересован был в дом да? А теперь, да, сердце совершенно иная, совершенно иная. И не знаю, если прав ли я был в моей интерпретации истории Донбасса, но, может быть, там кое-что интересное для читателей э, э, Украины, и, конечно, я буду очень рад, если люди читают мою книгу, хотя это очень старая книга, старая, с 17 лет. Да. Дело в том, что сейчас э, очень актуальный, этот вопрос очень актуальный, потому что на Донбассе на мой взгляд, присутствуют как и акты террора, так и война. Uh -huh. Uh -huh. И тем не менее, тем не менее, можно ли говорить, что история, ну, не повторяется, но, возможно, люди, которые сейчас там, ведут себя так же, как и, к примеру, во время Второй мировой войны. Uh -huh. Трудно сказать, знаете, потому что тогда Донбасс был в Советском Союзе, теперь в независимой Украине. И я как развивал идею свобода а в Донбассе в нескольких смыслах. Во-первых, я сказал, что Донбасс был местом свободы, потому что Донбасс оказал убежище чем кто хотел убежища, э, убежища от преследований, например, политических и других, э, убежища из эксплуатации, убежища от э, религиозных преследований и так далее. Они хотели как найти новую жизнь, счастье и так далее. В таком случае, да, Донбасс важно увеличить, значит оказалось свободу, тем, кто хотел свободы. И Донбасс тоже оказался местом свободы. В, этом смысле, в том смысле, что в Донбассе люди часто, очень часто воевали прочих внешней власти. Это своего рода махрон, махнощина, они, им не нравились московской власти, им не нравились киевской власти, и так они хотели жить сам по себе. В таком смысле, в таком смысле да, они хотели как сохранить свою независимую и автономию, э, свободную жизнь от интервенций внешней власти. И, но, знаете, после, независ... после того, как Украина стала независимой, И после тоа како Украина стана боле свободна, значението на Донбаса упаде, потому што уже не треба такава убежища, ако Украина страна, уже стара и Но, конечно, географијата не се изменила. Донбас еще се сохранила како суще... как погранично существо, значи Донбасс еще так далеко находит от Киева, от Москвы и так далее. И можно как а, <соспием>, <соспием> принимать какую-то власть от Киева, а отказаться а, а, от власти Москвы или направ, как, направить Киев, про, Киев против Москвы и, и наоборот Москвы против Киева и так далее. В таком смысле, да, есть пространство для игр, игры с властью в Донбассе. А, Но ну, как я сказал, где, после того как большинство из населения Донбасса проголосовало за. за независимой Украины в, в конце 1991 года, не было, они, они должны были думать о будущем, о будущем своем в рамках независимой Украины. И они хотели так думать, но то, что произошло теперь, сегодня, и совершенно, совершенно другая ситуация, потому что プーチンのマスクはソーザル、ソブレシェンナはもう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう、もう вдруг появилась и альтернатива, политическая альтернатива, которая не была до совершенно недавно, совсем недавно. И это осложнило политическую ситуацию в Донбассе. Но если, если не было московской интервенции, то я уверен, что войны не было. И сепаратизма было бы очень как, как пограничный мало, мало да. Но Москва создала такую большую возможность, возможности альтернативы. Есть... И это сражение ситуации, политической ситуации. Фактически искусственно было. Искусственно, да, так, так. Хотя я не скажу, что там не было недовольства. Конечно, недовольство есть. И всегда там не было недовольства правительством Украины. И вот почему Янукович и, и хотели взять власть в Киеве. Да? Он приехал сюда, хотел взять власть в 2004 году. Да? Он не успел. А второй раз он успел. Но он сделал это с помощью России. Он сделал это самостоятельно, не самостоятельно. Путин тайно Янковича. Януковича. Суходжи в том смысле, что да, Донбасс никогда не доверяли внешней власти. Они не принимали власти Киева, не принимали, принимали власти Москвы. Это не означает, что они не сотрудничали с с властями в Киеве, против другой, другой власти и так далее. Да, они вот практически работали в, с, с разными властями, разными партиями. Но нет никакого доказательства того, что они принимали, например, Борисовиков, как политической nacionalnu, национально националистической политической liberalizma i tako и так nije. да нет нет так что да так а не так прагмати прагмати прагматический пресзидент пресзидент авторизации её и не как как особенно всегда от uh, at Poličke, Kijeva ili Moskvu i tako dalje. Pa je to tak? je to как я сказал, в Донбассе всегда а, как оказали э, тем, кто хотел э, найти какую-то какую свободу, от власти, И всегда кажется, они не доставляли э, внешней власти. Это своего рода Мафносина. Они, да, они, они поддержали своих местных руководителей, а других внешние власти они не доверяли. Так, есть и такие традиции, да. Тогда и, наверное, теперь тоже. Хотя я не думаю, что большинство из население Донбасса поддержали Януковича. Не знаю, может, может быть, да, выборов, да, но это не значит, это не, это не значит, что они хотели всю политику Януковича. Оказалось, что Янукович, Янукович и его власти оказалось, это бандитская власть власти, да? Они так украли огромные, огромные ресурсы государства. А это, какая это власть? Край этот внутренней автономной свободы стал сейчас таким несвободным в принципе. Mm -hmm. Там появился режим, который по сути своего не предозвива... подразумевает никаких свобод, но они так и декларируют, что они не признают прав там ЛГБТ, меньшинств, не mm -hmm. признают прав э, людей. Ну даже это как бы ненависть к флагу украинскому демонстративное его вот, осквернение, сжигание преследование людей тоже, которые себя позиционируют как украинцы и украиноязычные. Откуда взялось это несвобода? Mm -hmm. Ну и неуважение демократических институтов. Это, конечно, не свобода. Это политическая несвобода, да? Они, это не отражает историю Донбасса. Конечно, там были как расизм, антисемитизм и так далее. ドンバスは世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世界の世 в истории. Понимаете, да? Mm. Да, во время Сталина, да, они послали Али так много людей, тут да люди поехали, например, как я написал в, в своей книге на Танччаранске, например, он еврей из, из Одесса. и там в Одессе были так сильный антисемитизм. И что делать? Его отец сказал, туда, в Донбасс поехали. イスカイチタムシャスチュータムブイロビブチュドンバスパチムドンバスブイロドンバスカアトリチャダサトウデスアトウデスアポスレイバイニカグダウクランシーナショナリストイポニャリストエタイエブマリバウジェザコンチナ Команда как э, э, командиры украинских националистов, националистов. Что они сказали своим э, членам? Или пробиться э, до американской зоны в, в, в Германии, Немецкой, не? Или туда по, добраться, в Донбасс, и начинать, начинать новую жизнь. Скрыться там, и добраться в Донбасс и скрыться. Так, в таком смысле, так, да, Донбасс всегда оказывал Без, без помощи Российской Федерации они мог, не мог бы как господствовать в Донбассе таким образом. То есть Я это неприродно не, не, не природно для Донбасса? Неприродно, неприродно, не, не, природно, не знаю, без, без, без без как альтернативы, которую э, интервенция России э, э, созд, создала в Донбассе, этого не было бы происходить. Можно сейчас говорить о том, что ну, это определенный этап развития этой территории, что сейчас начался упадок, скажем так. Если раньше люди туда ехали, то сейчас эта война как Катализатор обратной тенденции, uh -huh. то есть uh -huh. деиндустриализация, это будет уже какой-то новый Донбасс uh -huh. после войны, uh -huh. не тот, который был раньше, в uh -huh. принципе. Не знаю, что, что будет там. Конечно, перспективы индустриального разви развития там уже мали, потому что везде в мире такие эм, перспективы очень мало. места металурги, места э, горна и эти и города стара и промышлена си, начинали развиваци, например, високую технологию, э, как финансирование международное и так далее, или как медицинские медицинскую науку, медицинскую обслуживание и так далее. Так что, да, в горной промышленности Донбасса большие проблемы, Пер, перспективы, перспективы, что случится с горной промышленностью Донбасса. Очень трудно. Так что они, им надо искать лучшие, лучшие пути развития своего uh, края. Но Донбасс тоже оказывали много позитивного на истории Украины, например. Э, так сказать, э, как, э, знаете, во, во, время войны украинские националисты ООН туда э, отправили своих членов для того, чтобы распространить украинские националистские идеи в Донбассе. Да? Им не удалось, потому что Донбасте отказали от такого рода украинского национализма, типа Донцова. Зато они, как убедили вот этих украинских националистов из Запада, Западной Украины, в том, что Украина должна быть демократической, Украина для всех национальностей и так далее. И я тоже цитировал в своей книге. Например, есть Хэнс Он был членом ООН и работал в Донбассе во время оккупации. И он написал в эмиграции, что всю жизнь он остался очень благодарен за Донбасс, Донбасс сам, донбасцам или донечанам за то, что за то, что Донбасс как изменил свою его идеологию с узкой украинской национализма на, демократ... на идею демократической, демократической Украины. В таком смысле, да, Донбасса да, такое позитивное влияние на других украинцев в таком смысле и в другом смысле, да, Донбасс, я думаю, что там есть много, которые Донбасс может оказать на, на развитии Украины. Меня никогда не попросили говорить о Донбассе в Америке, кроме украинцев. Кроме украинцев, там, конечно, украинские студенты, и других, и мне прогрессили, вы спите в Нью-Йорк, например, на следующей неделе, я буду говорить там, ну, кроме этих, кроме этого, нет никакого. Так что они не знают, о, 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 чем именно, о чем они думают. Например, самая интеллектуальная, газета в Америке, это Нью-Йорк Таймс, да? 少しずつどんな素晴らしいワインで説いてます。私はオテツの ained ペースではなく長くもしています。古彦の作品が作を持っていますイスタリアじゃない。しろいろな、「素晴らしいザイザーと伝われてます・・・そんなによくもどこのこともしょうがないんで salaries からなさらに思います。 так, и меня так, я был так удивлен, как просто отсутствие хорошего исторического описания истории Донбасса. И я написал письмо в редакции New York Times, отказали. Вот этот маятник, который там Россия качнула на Донбасс, он, ну, вы как специалист, вы истории изучали как раз этого периода большевиков, когда они укрепляли свою власть, там, когда они провели вот это свое, скажем, переворот или восстание. Может ли этот маятник ударить по самой России, учитывая ее социальные проблемы, там, большой социальный разрыв между разными слоями населения, там, ментальный разрыв между людьми, может ли он сдетонировать через Донбасс и Скажем, что Россия сама станет такой ДНР какой-то с конфликтами с массой, ну и будет как-то, я бы не сказал, там развалиться громко говорить, но возникнут какие-то проблемы внутри самой России. Может быть, конечно трудно сказать, но, например, в Чечне, что происходит там, а что произошло там, конечно, возможности есть, если такое произошение происходит, то они Москвы, правительство российское, а вы будут обвинять запад, как представительность своих империалистических целей и так далее. Но, конечно, возможность есть. Россия такая большая страна. с такими разными нациями, традициями. И если я президент России, я буду очень гад, как, как, как будет очень как чувствует очень не как не, да, это очень, очень трудно так управлять такой огромной страной будет очень трудно. Но, я думаю, да, У Дальнего Востока там он совершенно другие свои интересы, он весь на Восток как бы направлен. Они, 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 боят, они, боят, они боятся Китая, я конечно так, Это Китай такая большая страна. Но в данный момент я думаю что Кавказ самый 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 опасный, опасный регион. спасибо что, большое. Да? Да? Спасибо большое. Mm hmm